Всем привет! Сегодня мы будем готовить макароны в микроволновке за 3 минуты. Нам понадобится сегодня вода, тертый сыр, макароны и молоко. Высыпаем макароны в чашку нашу или в миску. Заливаем их водой и ставим в микроволновку на 3 минуты. Примешиваем наши макароши и выливаем туда наше молочко. Снова перемешиваем и ставим в микроволновку на 2-3 минуты. У нас в микроволновке молоко закипело, и его почти не осталось. И наши макароны мы засыпаем сыром и ставим в микроволновку еще на 30 секунд. Вкусно получилось. А вам понравилось? Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.